Всем привет! Сегодня мы чуть-чуть получим Виктор Цой опять. Угадайте, что это за песня. Вы правильно угадали, это Виктор Цой «Стук». Как вы слышите, я здесь АМ, то есть ЕМ, сделал, чтобы оно звучало как электрогитара. Видите, у меня здесь ничего не подключено. Это просто акустика. Не электроакустика, это просто акустическая, нормальная сотиус-гитара, которую мы заказали на Амазоне. Вот так мы играем, играется легко. Аккорды вступления ЕМ, G, D, D sus 4, АМ, диез, HM и просто баре на втором ладу. Играем. Так будет звучать примерно первый куплетик. Здесь можно сыграть на баре, да, будет звучать. Вот так. Ну, мне нравится, на просто больше. Можно играть пальцами. Можно еще. Вот так будет звучать. Сейчас сыграем
Говорю первый куплет и поделаю голос Цоя. Начинаем. Опять фейл. Дальше еще песня. Всем пока!